Не надо снимать там, я не знаю. Неудобно так. Неудобно спать в аэропорту. Неудобно, удобно спать. пошел такой, что 79 вышло из аэропорта, 79 не вышло, просто есть такой момент. Наши командиры очень хорошие командиры берегут своих людей и дают им возможность отдыхать. Получается, мы свою задачу выполнили, отработали без потерь, без человеческих жертв и и на данном этапе там люди знаете, продолжают выполнять задачи. Есть бригада есть бригада, и есть разные подразделения. И мы просто меняемся. Дай бог, чтобы Россия им перестала вот это поставлять все. Потому что они поставляют о, и свой сброд, свой мусор выбрасывают сюда, чтобы мы их тут почистили, так сказать. Воевать они не умеют. Вот, э, это можно даже, вот пример в видео я скидывал Ялта, да, и он там погиб. Беги туда, вон, куда бежать, вон, за право, за лево, там, и все остальное. Мы когда стояли в Дьяково, через Дмитровку ходили много танков, но в Дмитровке, через Дибровку жили люди. И туда мы не могли просто накрыть, у нас был ураган рядом стоял, мы не могли просто, мы могли всех сжечь, но там жили люди. Получалось так, что нельзя было. Вот это все бред там. Был режим прекращения огня, типа приезжала кто-то там АБСЕ, у них какой-то новый э, там, губернатор кто там, Захарченко или как его, кто там, но, и никто не стрелял, и мы сидим себе пьем чай, носочки перебираем туда-сюда, и сидел один бобер ихний, метров 200 от нас, и вогами стрелял в сторону Донецка, это вог 25 это Граната маленькая такая. 7 метров, да? О, и стрелял в сторону Донецка с ГП-25 гранатомета. Специально, как будто это мы укропы стреляем в город. И из минометов они стреляют. И на камеру стреляют оттуда, где-то. Стрельнет, прилетит, и тут русский журналист сразу. Вот это укропы стреляют, и все стреляет. Если это все закончится, дай бог оно закончится, все, чтобы не забывали своих убитых, которые погибли, э и не забывали раненых которые сейчас э, уже как бы физически не способны, допустим, работать там без рук, без ног, парни по 20 лет, чтобы заботились о них и помнили все время. Если у людей есть деньги, допустим, там, помогали как-то, потому что у нас, допустим, там, денег нет таких, кто-то не понимает, кто-то там говорит, вот это все слили, все остальное туда-сюда. Ну, отдали приказ. Если ты выполняешь его, нормально, все ты выполнил, отработал отошел, допустим. Если сказали до конца стоять, но ну, там обеспечение очень хорошее, идет все обеспечение. Ящики колбасы нам привозят тоже волонтеры. Ну, понятно, что государство у нас на коленях стоит, но люди-то у нас хорошие, ну, как бы так. Бор будем держать, пока. Сьогодні от, турчину вручив, я от, знає, дуже швидко втік, мені пістолети всім фігурам да, кіба. Я от, знову мені приємно сказати, це перший офіційний ствол від української аурі нашому е... підписана Аваково, не від армії. А... Ще я блін. ментовский ментовский стол